Эй, это же тянки из летнего сезона. А они годные? Смотреть можно? Сейчас заценим. Во-во-во, это японец, что он здесь забыл. Договорились же, летом годнота и весь год не жалуемся на гаремники. Что он делает? Кажется, сейчас релизы объявит. А я ему говорю, да забей, новый сезон Моногатари вообще понятный. Даже прошлые части не нужно смотреть. И он реально поверил? Так он аниме после САО начал смотреть. Я таким до сих пор Боку но Пико советую. Ведутся каждый раз. Я создать! Это шедевр! Кажется, он закончил. Будешь обозревать? Погоди, пусть проветрится. Ну что, народ, вы готовы? Ведь уже скоро начнется самое важное событие в аниме-индустрии – летний сезон. И из-за того, что летом аниме приносит больше всего доходов, в этом году японцы решили вспомнить былое и выпустить максимально много тайтлов. И так как у нас не только обзор, но и некая аналитика, мы уже сейчас опишем одной фразой все лето. Минимум качества, все силы в количество. Ведь в отличие от всех летних аниме-сезонов с 2010 года, в этом нет ни одного четкого фаворита. По крайней мере, на данной стадии. Такое происходит довольно редко. Да еще и чтобы выходило около 50 аниме, из которых 30 достойных новинок и всего лишь 3,5 продолжения. Надеюсь, вы уже достаточно заинтересованы. С вами команда TAF Project, и это обзор летнего аниме-сезона 2017. А начнем мы с некого офф-топа. Ведь уже скоро выйдет два аниме, которые сложно назвать аниме на все 100%. Но тем не менее, такие события важны для развития нашей любимой индустрии. Castlevania. Знаменитая серия японских игр получит экранизацию от Netflix. Про сюжет пока рано говорить, но вероятнее всего сериал будет связан с третьей частью, а идейная мысль, которую продвигают пиарщики, это история о человеке, который убьет Дракулу. В итоге у нас получается американский анимационный сериал, снятый по японской игре в стиле аниме. Уже вижу, как маленькие ручки пишут, что аниме могут сделать только в Японии, а все остальное это не аниме. И да, вы правы. Ведь «Бесконечное лето» — это не визуальная новелла. В России же сделано. А обзоры аниме с геймплеем Наруто вместо монтажа — это контент. Следующим важным событием становится аниме The Reflection Wave On. На этот раз уже от японской студии DIN, но с маленькой оговорочкой. Делается оно под четким руководством Стэна Ли. Да, вы не ослышались. Того самого, кто создал всех ваших любимых героев из Marvel. Вселенная для этого аниме была придумана с нуля. Ее главной фишкой станет резкое появление людей со способностями после ужасного инцидента. Несмотря на то, что это было показано уже бесчисленное количество раз, подобные истории все так же легко смотрятся и отлично развлекают зрителя. А пока аниме еще не вышло, советуем вам посмотреть первый трейлер, озвученный Стэном Ли. Хоть бы не говно, хоть бы не говно, хоть бы не говно! Судьба Апокриф. Хорошенько запомните название и дату выхода, ведь пропускать такое должно быть стыдно. И хоть мои любимые Ufotable за все эти 6 лет сняли достаточно каноничных аниме по судьбе и смешали с грязью все огромные студии лишь своей рисовкой, факт того, что Ufotable слабы в сюжете, остается прежним. И тут дело не в оригинале, а в самой подаче важных сцен. На студии A1 Pictures, которые передали эстафету Fate, у меня огромные надежды. И шанс того, что оценка у Апокрифа будет меньше 8 баллов, почти равна нулю. История свежая, рисовку A1 даже по своим меркам улучшили. Режиссером назвали Йосиюки Асая, ответственного за ангельские ритмы и Шарлотту. Именно о нем я в первый раз подумал, когда узнал о экранизации Апокрифа. Ведь передать драму главной героини, призванной слуги Жанны Дарк, довольно сложная задача. Она помнит все свои предыдущие призывы и никогда не забудет своего прошлого. А еще она милашка. Добро пожаловать в класс превосходства. Старшая школа Кода Икусей, прославленная на всю страну тем, что каждый ее выпускник поступает в университет или находит работу. Связано это с тем, что всех неугодных исключают еще до экзаменов. Ну, вы поняли. У твоей школы будут отличные показатели, если ты исключишь всех, кто тупее Стивена Хокинга. И в это место поступает наш главный герой Киото Кайяно Коджи, но по случайности попадает в худший класс, где каждый ученик потенциально исключенный. Сможет ли он доказать свое превосходство и заполучит ли гарем? Смело смотрите 12 июля. После аниме «Класс убийц» к студии Lurch огромный запас доверия фанатов. Геймерс. Геймеры? А мы любим геймеров. Вероятнее всего, так и подумали в ноунейм студии
Пайн Джем, Пена с джемом, Пинай Джема? Не суть. И если раньше у нас были надежды на новинки, то сейчас они у авторов из-за шаткого финансового положения. Другими словами, если это аниме провалится, кому-то придется собирать вещи и искать работу немного другого жанра японской анимации, где геймпады используются не по назначению. Сюжет здесь довольно простой и рассказывает о веселой компании друзей, разделяющих общий интерес к видеоиграм. К счастью, здесь минимум реализма, и среди этих самых друзей-игроманов есть девушки, что, как вы понимаете, уже фантастичнее магических академий с избранным Аяшем-мечником и тентаклями-монстрами. Моя первая Гяру. Жил-был обычный японский школьник Джуничи Хашиба, и вроде бы пора Японию спасать, заводить гаремы и пилотировать меху, но вместо этого наш герой по приколу решает признаться довольно эксцентричной девушке Яканы Ямы, которая одевается и ведет себя как мои бывшие одноклассницы. В Японии это называют гяру, у нас же, ну, вы поняли. И видимо она тоже любит пранки и соглашается встречаться с парнем. Смотреть это или нет, решать вам. Но чутье мне подсказывает, что уже давно есть хентай на эту тему. В комментариях жду экспертов в данном вопросе. Кажется, у меня встал вопрос. А дальше у нас история попаданца из другого мира или же в другом мире со смартфоном. О нет, пророчество! Оно сбывается! Конец гаремников про магические академии близок! Попаданцы грядут! Ты всему виной, ты! Луиза, приди! Гаремники про школу верни! Не драматизируй, уже и так попаданцы в каждом сезоне. Зато тут 6 лолей у главного героя. Вот с этого и нужно было начинать. И как еще написано в достоверных записях Википедии, главного героя случайно убил Бог и в качестве извинения дал магический 10-й айфон и отправил в мир фэнтези и приключений. А еще тут написано, что герой будет беззаботно наслаждаться своими новообретенными союзниками. Встали в ряд. Узнаешь их? Да. Отвечайте, кем именно из вас наслаждался некий Тоя Мочизуки? Больной извращенец. Които Усо. Любовь и ложь. Одно из самых ожидаемых аниме лично для меня. Причиной тому молодая студия Leiden Film. В их новой работе будет заложена довольно популярная идея в различных манго, где каждому человеку по достижению определенного возраста государство выбирает пару. Для мира аниме это станет первая подобная история. Очень надеюсь, что после нее на нас не нахлынет волна похожих аниме. Но пока все говорит об обратном. Безумный азарт от студии Маппа. Академия Хеккао – одно из самых престижных учебных заведений в Японии. В этом месте учится элита общества, и здесь не важно ничего, кроме денег и власти. Азартные игры – самая главная часть повседневной жизни. Выиграешь ты или проиграешь, определит твое будущее и статус. Ведь на кон ставятся не только деньги, но и право быть свободным человеком. Уже из названия видно, что в аниме будет царить чистое безумие. Но смогут ли авторы сделать только на этом главный хит лета, остается вопросом. Танец мечей. Дагакоба не могут, Уфотейбл помогут. В прошлом году уже выходило аниме с таким же названием. И в него понапихали все, что смогли. Будущее, прошлое, фэнтези, живое оружие, драму, комедию. Только не девушек. Какой-то недоисторический яой получился. И успеха, понятное дело, это аниме не взыскало. Ведь ожидали немного другое. В этот раз авторы оригинала решили обратиться к создателям судьбы, границы пустоты и пожирателей богов. Но опять допустили маленькую ошибку. Где тянки? Где сиськи? Бугорочки? Ну хоть что-то! Нельзя просто так взять и создать новый фейт без девушек. Никак вы, блядь, не научитесь. В одном я все-таки уверен наверняка. Уфотейбл говна не делают, а значит можно посмотреть хотя бы ради самой инновационной рисовки в аниме-сериалах. А там может и сюжет подвезут. Но это не точно. Повелитель Хроноса. В городе Эйя ходит легенда, что если искренне помолиться у часовой башни, то можно обратить время вспять и отменить все плохое, что с вами случилось. Но какова будет плата? Это мы и выясним уже совсем скоро. Для любителей сёнэнов это аниме must have. Единственное, что смущает, студия и авторы. Но как знать, может быть это аниме станет их лучшим. Да и кому какая разница, если тут есть полуголая школьница с фамилией Путин. Надеюсь, это не считается экстремизмом. Ловушка лжи. Или лучше... Жили-были две маленькие лесбухи. Дружили с детства и поступили в одну старшую школу.
Но вот незадача. Как бы девахи взрослые, а парней нет. Не солидно. Так и без уйфонов благих остаться можно. Вот и решают они потренироваться, так сказать, отведать греха мерзкого заранее. Чтобы видно было, как оно. И вроде бы все хорошо. Опыта набрались, юношей хороших нашли. Но и мужчины что-то уже не привлекают. И Юрий разрешено в стране. Смотреть это или нет, решать как всегда вам. А вот я из мужской солидарности пропущу. Ибо жалко мне этих парней. Они героинь любят, ухаживают, заботятся. А те в кустах лижутся изменщицы. Дурочка. Если что, это название аниме. Йошика Ханабатаки настолько глупа, что даже ее друг детства Акура до сих пор удивляется, как ее не отчислили в начальной школе. Для девушки 0 баллов за любой экзамен — это уже привычное дело. Но и хорошие стороны в ней тоже есть. Например, весомые достижения в спорте. А еще она с самого детства любит Акуру. И тот поначалу тоже испытывал к ней чувства, но любить овощ как-то... Звучит не очень! Ведь сам герой славится своим умом. В целом, еще одно небольшое аниме, ни на что не претендующее, но способное вас немного развлечь. То, чего многие ждут. То, на что многие надеются. 12-серийный хентай, который почему-то называется аниме с рейтингом 18+. Нора, принцесса и бродячая кошка. В мире этого аниме люди начали забывать, что такое смерть, и это пагубно влияет на мир мертвых. Поэтому принцесса мертвых Патрисия отправляется на землю, чтобы убить как можно больше людишек. Но мир живых оказался опасным для нее и отравляет каждую ее клеточку. В ужасном состоянии Патрисию находит главный герой Нора Хонда, вероятнее всего, закадычный друг Субару, и спасет ее чем же как не поцелуем. После чего та превращается в кошку и начинает жить с ним в одном доме, периодически напоминая, кто она. Ресторан из другого мира. Любите ли вы аниме про готовку? А истории наполнены непередаваемым ощущением сказки. Если да, то с 3 июля студия Silverlink приглашает вас в заведение «Кошачий дом», которое обслуживает не только людей, но и посетителей из других миров. Весомый повод наконец-то простить студию за все грехи. И будем мы это делать по следующему принципу. Одна шикарная черноволосая официантка эльфийка минус 1 сезон Илии. За барашку так и быть, прощаем 2 сезон. Остальное, если аниме получится хорошим. Чистюля Аяма-кун, молодой футбольный гений. Аяма, он крут, он играет в футбол, хорошо играет в футбол. Его любят девочки, его любят мальчики. И он не любит грязь, потому что грязь — это зло, а зло нужно уничтожать. Днем Аяма побеждает соперников на стадионе, а вечером чистит дом. От создателей того самого аниме про бейсбол, которое никто не смотрел, и других аниме, которые никто не смотрел. Но это аниме будут смотреть все, ведь все любят футбол, кроме Газпрома. Даже в аниме футбольные стадионы выглядят лучше, чем Зенит-Арена за 43 миллиарда. Все выглядит лучше, чем Зенит-Арена, даже я. Саюки, новый взрыв. Спустя 13 лет наконец-то выходит новое аниме во вселенной Путешествия на Запад. Аниме преподносит как новинку, но чтобы понять его, вам придется посмотреть много предыдущих сериалов. Очень много. И во всех этих аниме главные герои идут на Запад. Да-да, и здесь, и здесь, и даже здесь. Они идут на Запад. Зачем? Не дать воскреснуть демону. И я сам абсолютно ничего не понял. Можно я уже пойду? И когда мне за это заплатят? Да на свои 30 рублей. В следующий раз оплата дошираком. О, да. Измерение 18. В мире этого тайтла существует болезнь спящей красавицы. Из-за нее люди могут попадать в сны других, наполненные как мечтами и желаниями, так и кошмарами с психологическими отклонениями. В один такой сон в начале сюжета попадает Харуто Цукишира. И теперь ему предстоит разобраться, как выбраться из этого места, прежде чем он сойдет с ума. Аниме является экранизацией игры для телефонов от студии Гонза. И я очень рад, что когда-то великие люди наконец-то решили создать что-то крутое и новое. Робомастера. Как многие заметили, сейчас все чаще появляются китайские и корейские аниме. Эти страны как свежий глоток в нашей индустрии. Но для Японии это одновременно угроза и лакомый кусочек с огромной аудиторией,
и тоннами сюжетных материалов. По этой причине новый проект от студии Dandelion создается совместными усилиями Китая и Японии. Это не первое подобное аниме, и сейчас каждая большая японская студия метит в Поднебесную. Но раньше такого тесного сотрудничества со стороны обеих стран не наблюдалось. Даже официальный сайт аниме поддерживает оба языка. О сюжете рано говорить, но это будет что-то похожее на битву роботов от телеканала MTV. Только круче, больше и, конечно же, с полноценной историей и персонажами. Выход ожидается летом, точной информации нет. Парни из магазинчика. У каждого бывало такое место, куда вы постоянно заходили после целого дня в школе, универе или работы. Для старшеклассников из этого аниме таким стал местный мини-маркет, куда каждый идет по пути домой. Мы, как зритель, будем со стороны наблюдать за обычной жизнью обычных ребят и девушек, которых связывает только любимый магазин. Что из этого получится, сложно сказать. Видно ли, что у режиссера Наруто теперь слишком много свободного времени. Если свести все, что известно по этому аниме, на данный момент получится история с неопределенным количеством серий, возможно бесконечная, с подачей на уровне филлеров из того же Наруто. Плохих филлеров. Свет морского ангела. Надеюсь, название студии Drop никак не связано с качеством их первого аниме. А рассказывает оно о больной девочке-сироте Минори. Несмотря на добродушие и положение юной героини, дети в ее возрасте бывают очень жестокие, и она постоянно подвергалась нападкам одноклассников, пока не попала в больницу. Постепенно все они начали забывать, кроме двух лучших друзей – Такаши и Кёка. Спустя 2 месяца они получают загадочное письмо и надежду вновь увидеть Минори на летнем фестивале в соседнем городе. Не ждите от этого аниме-шедевр. Это не только первое аниме студии, но и первое аниме всех, кто принимает в нем участие, включая Сэйю. Но каждый может подарить ему шанс так же, как и по сюжету. Друзьям таинственный отправитель подарил шанс снова встретить свою подругу. Последнее новое аниме в этом сезоне – веселые деньки в общежитии монстров. Главный герой Юси Инаба тоже сирота, но парню повезло больше, чем прошлой героине. Хотя слово «везение» не совсем уместно в данной ситуации. Скорее, мир не без добрых людей, ведь после трагической смерти родителей Инабу приютили родственники. Но закончив среднюю школу, герой не мог продолжать пользоваться гостеприимностью и поступил в старшую школу с общежитием. Да и тут беда, ведь накануне переезда общежитие сгорело. Но в самый отчаянный момент подозрительный риэлтор предлагает герою довольно дешевую комнату в старом здании. В чем подвох? Почти все обитатели этого дома – призраки, йокай и прочая японская нечисть. За исключением молодой девушки-экзорциста. Так и начинается новая жизнь Юси Инабы бок о бок с монстрами. К чему это приведет и как дальше будут разворачиваться события, советуем узнать лично с 3 июля. И под конец быстро пройдемся по продолжениям и фильмам. Второй сезон Owari Monogatari, история финала, выйдет в свет уже в этом месяце 26 июня. Продолжение аниме про создание игр и японскую игровую индустрию New Game стартует с 11 июля. Через 3 дня после фанаты NMI наконец-то увидят 5-й сезон Адской девочки. Это одновременно и продолжение, и переосмысление прошлых событий. Новый дизайн персонажей, новая рисовка, музыка и подача сюжета. С уверенностью отсчитываем дни. Фильм по No Game No Life с подзаголовком «Начало» стартует 15 июля в Японии. За основу возьмут 6-й том Ранобэ, где рассказывают предысторию и лор мира. По слухам, после фильма ожидается полноценный 2-й сезон. На момент написания сценария в стране восходящего солнца уже вышел фильм «Непутевый ученик в школе магии», взывающий к звездам. До России, так же как и до других стран, он доберется по стандарту через полгода. Если вы не хотите столько ждать, то смотрите себе самые интересные аниме. В этот раз выбор и правда велик. Ну а для нас работа только начинается. В ближайшие недели ожидайте итоги весеннего сезона, а также обзоры на новинки, топы и прочие ролики. Чтобы не пропустить, обязательно подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик. До скорых встреч!